Сьогодні два роки пабу, два роки я в пабі, і сьогодні це дійсно от, по відчуттю такий е, е, трепет і немалий в душі від того, що вже два роки. От за ці два роки, я вважаю, що між учасниками паба. все больше и больше доверия появилось. Тот круг вопросов, который мы обсуждаем, который мы решаем, он становится все шире, и мы все более откровенно общаемся друг с другом, и в результате этого общения рождаются какие-то идеи, какие-то ноу-хау, какие-то взаимодействия друг с другом. Сотрудничество приносит свои плоды не только в моральном, а еще и в материальном плане. И когда совпадают эти два фактора, то можно сказать, что ассоциация, Полтавская ассоциация бизнеса не только имеет право на жизнь, а она дает определенный толчок для общения, для развития бизнеса, для просто вот понимания. сильные руководители всегда говорили, что сила всех людей в объединении. Было очень много классных экскурсий на предприятие, было очень много классных, позитивных гостей. То есть каждым разом, с каждой встречей мы все черпаем, черпаем и черпаем позитивную информацию. Поэтому, папа, то круто. Ді досягати величних речей точно можна лише в спільноті, лише поєднавши зусилля і е, поєднавши цю енергію в єдиний потік для того, щоб досягти чогось неймовірно.